Что, вы думаете, не ломаются Мерседесы? ГЛС с реечкой приехал. Поднимем, посмотрим, что случилось. 167 кузов. Хорош. Посторонние звуки, стуки. И все это у нас на пробеге. 111 600. Че, Вань, ты сегодня в новой майке? Даже в кепке Мерседес? Красавчик. Будем поднимать. Майку я как раз поменял. Начинаем с диагностики. Борзая тачка, вообще без разговоров, конечно. Снимаем мы с него рейку, покажем вам самые распространенные проблемы. Мы ее сняли, сейчас ее помоем, отпескоструем и начнем ее разбирать. На этой модели не очень просто снимается рейка, как минимум надо снять передний редуктор, и вот в таком виде все это выглядит. А у нас уже сборка. Из проблем что было? Был у нас стук из-за выработки первичного вала. Вот, это первичка так называемая, которая приводит в движение сам вал. Вот она так выглядит в разобранном виде, и вот выработка была вот именно на этой шлицевой. Поэтому первичка под замену прижимной, вал оставляем родной в идеальном состоянии.